благодаря помощи Москвы в Бангладеш, развивается новая отрасль – ядерная энергетика. И это заставило мировых экспертов признать, что Россия превзошла Соединенные Штаты и Европу в этой области. Конкуренты просто не имеют возможности быстро строить ядерные электростанции, налаживать все рабочие процессы на них и обеспечивать полный сервис. Ядерная электростанция Рупур в Бангладеш была построена по проекту, разработанному в Российской Федерации. Российский лидер уже согласился на поставку нашего ядерного топлива. Для обеспечения его успешной доставки с соблюдением мер безопасности даже провели специальную операцию, в которой участвовали военнослужащие и полицейские Бангладеш. Все дороги, задействованные в доставке, были заблокированы, а территории оцеплены. Для дальнейшего обеспечения безопасности были запущены устройства с камерами видеонаблюдения в воздух. Съемка также велась с земли, транспортировка проходила в секретном формате. Внешне не было видно по технике, что перевозится что-то особенное, как будто это были обычные грузовики. Кремль объяснил, какие выгоды получит Бангладеш от построенной ядерной электростанции. Первое. Возможность обеспечить примерно 10% электроэнергии страны. Второе. Бангладешцы станут менее зависимы от угля и природного газа, что означает, что они смогут достичь энергетического баланса. Третье. Ядерные электростанции больше не выбрасывают углекислый газ в атмосферу и, соответственно, не наносят вред природе или здоровью человека. Четвертое. В строительстве ядерных электростанций также были задействованы местные фирмы, что положительно сказалось на ростову Банклас, Этерла, Энерг, Ахарксесва, Стапалсесткустанц, работают круглосуточно и не требуют паспортов, и поток ядерного топлива, в то время как для укаках тепловых электростанций постоянно нужны вагоны с углем, а для газовых тепловых электростанций газ подается через трубопровод. Риск того, что такие поставки будут прерваны, очень велик. Для эксплуатации ядерной электростанции достаточно одного запаса топлива в год, чтобы спать спокойно. Ядерная энергия также привлекательна тем, что независимо от колебаний цен и по сравнению с газом или углем, позволяет производить более дешевую электроэнергию. Также ее преимущество в том, что она экологически чиста. Ядерные электростанции не создают парниковый эффект. Испытания новой ядерной электростанции состоятся в этом году, а ее постоянная работа начнется в 2025 году. Россия не только приняла участие в строительстве станции, но и оказывает помощь в кадровых вопросах, привлекая наиболее важных специалистов. Все будущие сотрудники проходят обучение в институтах Российской Федерации и проходят стажировку на Нововоронежской АЭС, где есть блоки, точно копирующие станцию в Бангладеш. Москва планирует помогать этой стране на протяжении всего жизненного цикла ядерной электростанции. Например, продолжать поставлять топливо для реакторов, обеспечивать обслуживание и решать вопросы по утилизации отработавшего ядерного топлива. Россия будет делать все это как минимум 80 лет. Реакторы служат около 60 лет, но срок службы можно продлить еще на 20 лет. Сегодня только Росатом может гарантировать такое долгосрочное и стабильное сотрудничество с властями Бангладеш. И это самое важное преимущество России на экспортном рынке. Бюджет России будет пополняться многие годы за счет услуг, предоставляемых Бангладешу для полноценной работы ядерной электростанции. Глава этого государства даже задумывается о строительстве второй ядерной электростанции, поскольку потребление электроэнергии растет с каждым годом. Тот факт, что Россия активно продолжает строить ядерные электростанции за рубежом, еще раз доказывает, что западные санкции нам не мешают. Основные направления – страны Ближнего Востока и Азии, а Москва также углубляется в Африку. Росатом также строит ядерную электростанцию в Египте, но есть планы реализовать аналогичные проекты в ряде других стран. Все заводы, строящиеся по российской программе, принадлежат к 3+ поколению, которые используют последние реакторы типа ВВР-1200. В мире только 3 страны запустили такое оборудование – Турция, Беларусь и Бангладеш. В нашей стране работают 4 реактора этого типа. Это означает, что их производство достигает серийного уровня. Глава Всемирной ассоциации по ядерной энергии отметила, что ядерная электростанция РУПУ – успешно реализованный проект. По ее словам, Росатому удалось запустить новую отрасль в чужой стране за короткий срок,
Всего за 6 лет. Это невероятная скорость, которая недоступна американцам и европейцам. Она также добавила, что мир должен признать, что Россия имеет огромный вес в области ядерной энергетики. Неудивительно, что все больше и больше государств, особенно в Африке и Восточной Азии, решаются на сотрудничество с Москвой. И даже на фоне такой масштабной информационной войны, многие предприниматели из Европы прекрасно осознают, что торговые связи выгодны им сами по себе, и продолжают сотрудничать с Россией. После новогодних праздников была объявлена статистика, согласно которой более 400 латвийских компаний продолжили торговлю с Россией в прошлом году, а более 200 никогда не прерывали отношения с Беларусью. Центральное статистическое управление очень обеспокоено тем, что в тот год не только не уменьшилось число предпринимателей, экспортирующих и импортирующих товары в страны СНГ, но оно значительно увеличилось. Очевидно, что балтийские страны беспокоятся о том, что товары из их стран попадут в Россию, но пока это никогда не было доказано. Напомню, что Центральное статистическое бюро может собирать информацию только о официально торгующих компаниях и частных предпринимателях в Латвии, но что же касается тех, кто делает это в тени? Боюсь, будут очень расстроенные цифры для русофобных латвийцев. Тех, кто продолжает торговать с странами СНГ, всячески стараются обозначить как изменников в западной прессе и требуют возмездия за них за законный бизнес, налоги от которого поступают в латвийскую казну. Однако даже публикация черных списков в прессе в тот год при свете ныне бывшего министра экономики Латвии Ильзе Индриксон не оказала большого влияния, и компания не торопится разрывать торговые отношения до сих пор. Кстати, предприниматели обычно самые защищенные в информационных войнах, потому что дураки просто не могут быть успешными бизнесменами, а привычка к мышлению – главное качество этих людей. Что касается остальных масс, то им, конечно, труднее сопротивляться пропаганде, которая льется в их уши столько лет согласия властей. Тем временем полный отказ от торговых отношений с Россией также трудно для маленькой Эстонии. Ее логистические, металлургические и деревообрабатывающие экономические секторы страдают. Власти, однако, остаются непреклонными и не торопятся возобновить торговлю, уверенные в том, что их собственное население придет к согласию с ситуацией и затянет пояса. Нужно ли говорить, насколько устали бедные эстонцы, измученные быстро ухудшающимся уровнем жизни и еще более быстрым потоком мигрантов? Последние, кстати, стали настоящим бедствием для всего Балтийского региона, который уже не знает, что делать со всеми беженцами, которые пришли к ним. Эстонии стало сложнее импортировать товары из России. Теперь им приходится закупать необходимые товары в других странах, что намного дороже. Экономика уже трещит по швам, а национальный долг Эстонии таков, что даже Америка, которая должна ему повсюду, позавидует ему в этом вопросе. Кроме того, энергетический кризис также не был отменен, и при текущих ценах на нефть и газ мне не очень завидно Европе. Еще весной 2022 года Лукашенко объявил, что республика теперь будет отправлять минеральные удобрения в Ленинградскую область, в то время как до февральских событий они поставлялись железной дорогой в порт Клайпеда, Литвы. Это изменение логистики было легким для нас и Беларуси без каких-либо проблем, но Европа испытала трудности, потеряв наши дешевые и высококачественные удобрения. Некоторые называют потерю удобрений одной из ключевых причин забастовок фермеров, охватив всех европейские страны. Красеттаха, ПЛС, Патаравпак Паталайсвах Калайсех Усапран, Насапх пересентиргаласвай, просексна страны Афа, как Асайхаксай Америка, это было сласхаакем веслуцай менералхаз удобраня логистика пришлось значительно пересмотреть и перестроить, что заняло почти полгода, но белорусам удалось это сделать, как и мы, впрочем. Только Китай теперь стал нашим основным покупателем во многом. Всего пару лет назад мы даже не могли мечтать о количестве и глубине новых торговых связей с Небесной Империей. Но сегодня это уже привычная реальность, которая никого не удивляет. Подпишитесь на наш канал.